Всем привет, вы на канале Сервис. Сегодня у нас на обслуживании нетбук Asus PC 1005HI. Проблема здесь в разъеме питания. Видим, он у нас сломан. Будем разбирать и заменять его. Приступим. Первым делом вынимаем батарею. Откручиваем корпус. Для того, чтобы снять нам клавиатуру, нужно нажать на несколько защелок. Включаем клавиатуру. Отсоединяем тачпад. И откручиваем верхнюю часть корпуса. Пробуем вскрывать. Отключаем шлейф. Вынимаем сетевую карту. Откручиваем материнку. Отключаем матрицу. Откручиваем кулер. Отключаем шлейф. Вынимаем материнку. Так, мы нанесли флюс, начинаем снимать. Все объекты, которые можем поплавить, заклеим каптоновой лентой.
Проверяем, нет ли короткого замыкания. Все нормально. Итак, мы заменили вход, вот старый на новый. Заменили термопрокладки, собираем все обратно. Подключаем все шлейфы. Закручиваем кулер. Закручиваем материнку. Ставим верхнюю часть корпуса. Закручиваем. Ставим клавиатуру. Проверяем ход. Так, индикатор зарядки у нас светится, значит батарея заряжается. Включаем лампу.
будем тестировать, переставлять Windows и отдавать клиенту. Всем спасибо за просмотр, ставим лайки, подписываемся на канал. До свидания.